В сентябре этого года в городе Ровно, 16 сентября, на лестничной клетке, на пороге своей квартиры, был расстрелян Иван Мамчур, сотрудник следственного изолятора города Ровно. Сыщики начали анализировать его связи и контакты, оказалось, что это честный, порядочный человек, который работает так, как и нужно. Однако, когда они начали копать глубже, оказалось, что в прошлом Иван Мамчур был майором третьего полка спецназа. Кировограде и уволился в 2013 году, ушел на пенсию. Сыщикам увнулась удача. Они по совокупности собранных доказательств определили, кто киллер. Увидели, что этот киллер регулярно перемещается с территории Украины на территорию России. Этот человек был задержан в ноябре месяце при пересечении границы из России в Украину и дал показания. Он также сообщил, что он получил за это убийство 10 тысяч долларов. Фактически, это была своеобразная квалификация. Ему сказали, ты ликвидируй, пожалуйста, этого парня. Его достаточно будет просто убить. Он сейчас просто военный пенсионер. А потом мы тебе будем давать новые задания. Данные подозреваемые. Он ездил по городам Украины и осуществлял слежку за поставленными ему по списку фамилиями украинскими военнослужащими. Их имена также на сегодняшний день разглашены быть не может из соображений следствия. По итогу это лицо дало полностью показания рассказал о том, как на территории Российской Федерации зимой 2016 года была отобрана группа из 50 лиц, как правило, резко антиукраинских настроений. Все они были граждане Украины. Российские спецслужбы отобрали их для подготовки на территории одной из областей Украины. Их обучали тому, как уметь следить за людьми незаметно. Их обучали стрельбе, проверяли их психологическую готовность к осуществлению терактов, диверсий на территории Украины. Сухарей Евгений Анатольевич, Слева молодой прекрасный парень. Я также считаю его героем Украины. Он служил в Украинской армии 25-й воздушно-десантной бригаде. Был защитником Луганского аэропорта. В 2014 году был в самых горячих точках на Украине. В 2016 году, в сентябре месяце, он женился, поступил в Харьковский университет ХПИ на факультет военной подготовки. Хотел стать будущим профессиональным военным. 5 октября 2016 года в 20 часов 50 минут он вышел из здания военного факультета на улице Полтавский шлях. К нему подъехал сзади некий велосипедист, по данным свидетелям. Прозвучал хлопок, и в затылок героя Украины, защитника нашей страны, вошла пуля. Несколько месяцев он пробыл в коме на грани жизни и смерти. Сейчас его, ситу... его положение стабилизировалось. Следователи отрабатывали все возможные варианты. И пришли к выводу, что Суховей Евгений Анатольевич является лицом, в отношении которого совершено убийство по заказу российских спецслужб. Что на нем такой же киллер, как вы видели, перед этим отрабатывал заказ. Летом 2016 года на территории западных областей Украины начался внезапный всплеск ограблений автомобилей. Люди останавливали машины на заправках, в достаточно видных смертных местах. На них нападали разбойники, бандиты, разбивали стекла, резали колеса, забирали барсетку. Человек находился в состоянии шока. В результате проведенных следственно-оперативных мероприятий было установлено 15 лиц. Очень интересно, кто же это такие оказались. Оказались, что это бойцы 15-й так называемой интербригады ДНР, террористической организации, которая была разгромлена украинскими вооруженными силами в июне 2015 года в Маринке. Когда их начали допрашивать, а оказались они в СИЗО, в городе Ровно, и, мягко говоря, поняли, что рядом находятся очень патриотичные украинские граждане, они заходили сотрудничать со следствием и рассказали, что после разгрома этой 15-й так называемой террористической интербригады их собрали, вывезли в подмосковье и сказали, что, дорогие друзья, вы же граждане Украины, давайте вы вернетесь в Украину вместе со своими семьями и будете осуществлять... Задачи по дестабилизации ситуации в стране, а именно будете осуществлять кражи, грабежи, разбои. Есть полный комплекс оперативных мероприятий, позволишь задокументировать их связи, контакты с представителем российских спецслужб. Последняя группа, которая была задержана и которая осуществляла по задаче российских спецслужб дестабилизацию ситуации в Херсонской области, это группа из нескольких граждан Украины, подчеркиваю, в основном для всех этих заданий выбирались граждане Украины, как правило, ранее судимые и с явно антиукраинской направленностью, пророссийского, скажем так, настроя. Так вот, эти граждане Украины получили задание после вербовки их российскими спецслужбами Российской Федерации поджигать двери квартир. В частности, они подожгли 31 декабря, то есть в новогодний вечер, дверь в квартиру мэра города Херсона Николаенко Владимира Васильевича. После этого Вернее, после этого началось поиски, кто же это сделал. Так сложилось, что сыщикам улыбнулась и дача. Они установили наблюдение за данными лицами. Оказалось, что они также готовились совершить поджог квартиры руководителя благоденного еврейского общинного центра ХСМЭЛ в Херсоне, офиса Херсонского межлиса городского. Также собирались поджечь квартиру, дверь в квартиру народного депутата Бюта Адарченко. Дверь к квартиру значит, представителя организации Бадкивщина молодая». Собирались поджечь дверь к квартиру руководителя народной партии «Народный фронт» в Херсонской области и представителя руководителя Крымско-Татарского культурно-спортивного центра «Куриш», помощника народного депутата Чубарова. Все эти лица были задержаны, дали полностью признательные показания о том, что они работали по задаче российских спецслужб, которые дали им задачу поджигать двери квартир, заснимать на видео сам факт поджога. В дальнейшем видео поджога двери квартиры мэра Херсона было размещено в интернете с определенными посылами, что это, так сказать, месть ему за его деятельность. Всем этим имею сообщить, что попытка покушения на меня, предотвращенная Служба безопасности Украины является лишь одним из звеньев в цепи Работать диверсионно-террористического центра, созданного на территории Российской Федерации, которого поставлена задача, задействуя исключительно граждан Украины, как правило с криминальным прошлым, как правило ненавидящих нашу страну и с промытыми российской пропагандой мозгами, организовывать преступления на территории нашей страны. На сегодняшний момент, судя по почерку и подготовке террористического акта по моей ликвидации. Следователи считают, что на 99,9% террористические акты убийства известного журналиста Павла Шеремета в июле 2016 года было направлено, нацелено и реализовано из этого же диверсионно-террористического центра на территории Российской Федерации.